Идем обзор юбилейной коллекции киндер-сюрпризов. 40 лет. Ну, давайте посмотрим. Первый сюрприз. Это у нас. Сейчас узнаем. Здесь у нас какая-то большая игрушка. Здесь у нас вау. У нас попался слоник. Вот наклеечки. Да. Этот слоник, который катается на машине. Вот вся коллекция. Вот слоник сам. У нас уже есть такой мишка. А вот мини-комикс. Как собирать его. Как он ехал и летел в тортик. Слоник попался на электрической машинке. Есть такие колесики, двигаются, наклеечки. Штучка. Следующий сюрприз, тоже из юбилейной коллекции. Здесь нарисован барашка. Или баран. Овечка, да. Давай. Здесь у нас. Смотрим. Вау, у нас попался еще один такой же слоник. Два слоника. Слоник тоже на машинке. А вот другой слоник. Теперь у нас два слоника на машинке. Будут гонки устраивать остальные герои. У нас уже есть два слоника. Вот такой мишка. Ждем остальных в коллекции. А вот как собирать слоника и комикс. Смотрим следующий сюрприз. Тоже юбилейный. Здесь нарисована черепашка. Надеюсь, тут попадет у нас другая игрушка. А то, если одни слоники, у нас будут коллекции из одних слоников. Это можно. Просто они будут устраивать гонки разные. Смотрим. Здесь у нас... Вау, у нас попалась зверюшки, белочки попались. Белочки. Белочки. Потом это. У нас уже есть мишки и белочки. Это даже барандучки такие. Вторая. Это, по-моему, белочка и барандучок. А может быть, две белочки или два барандучка. Вот он. Зайчик, попрыгайте. Это птичка. Так, так, нравится. Вот так. И белочки интересные. И мягкие. Махровые. И шерстка. Шерстка. Смотрим последний киндер-сюрприз. Интересно, что там попалось у нас. Ладно, шоколадка. Здесь у нас, надеюсь, какой-то... Вау, у нас опять мишка попался. Тут у нас везет с одинаковыми фигурами мишка. Вот такая у него из поля чудес. Барабан. А вот у нас другой мишка. Тоже со своим барабаном. Вот. Вон там наш мишка. Играет. Вот остальные все персонажи. Ну как собирать. И мини-комикс. На
вот что у нас сегодня попалось. Хочу заметить то, что вы видите, у нас большие фигурки. Это вот эти слоники, мишка, белочки. А не мячик или какие-то маленькие игрушки. Знаете, там раскрашивать что-то. Чтобы так выбрать, надо просто киндер взвешивать. Да, вот, например. Ну, это тоже интересно, но на менее, как не фигурка, а вот такая штучка, например, колесико. Надо киндер взвешивать. Например, главный киндер по 30 грамм. А вот такие получились 36 и 34 грамма. И уже можно узнать, что там какая-то интересная игрушка. Ну все, это был обзор Тимура с Рустамом. Подписывайтесь на канал, лайкайте, комментируйте. До скорой встречи. Пока. Пока всем.